Вот такие кости тут продаются еще. Для каких-то собак огромные. Лапы. Че, нету? Нет. Вот мы рыбок купили. Нет, не то, что нету. Они сказали, типа, мы поедем дома, замеряем, чтобы купить то, что нам надо. А, у них есть это? Ну, там вот же есть. Просто вопрос. Лакомство для собачек всякие. Для котиков. Good, how are you? Yeah, it was fine. I don't have one. Give me 1 second. Ты уже зарегистрирован.